Приветствую всех на своем канале. Автомобиль потребовал внимания, то есть случилась такая неприятность. Появился посторонний стук в правой передней части автомобиля. Выявил то, что неисправна стойка стабилизатора. Сейчас ее будем менять. Точнее, правая гремит, левая не гремит. Ну, так как, я думаю, правильно будет менять их в сборе, будем менять обе передние, левую и правую. Так что поддомкрачиваем автомобиль, откручиваем колесо, делаем удобный доступ к этому, к рабочей зоне и принимаемся за работу. Погнали! Для удобства и комфорта затопил печку. На улице у нас -8, идет снег, сильный ветер. Как бы на улице не вариант. Сейчас принимаемся за правую сторону, потому что больше шум исходит с правой стороны. Ну и потом далее левую. Выбор стал у меня на вот такие вот стоечки. Номер выложу на экране. Фирма CTR. В комплекте идут две гайки. Сейчас распакуем, посмотрим, есть ли какие-то гравировки на этой стойке. Также интересно, какие там стоят на автомобиле, потому что автомобиль у меня почти 2 года во владении. Пробег составляет мой личный 20 тысяч километров. И как бы по ходовой части я за этот период вообще ничего не делал, кроме как менял левый шрус внешний. Все, на этом никаких работ не производилось. Первое вот такое вот вложение по ходовой части. Начнем вот со стоек стабилизатора. На самом болту нету места под шестигранник. Только вот здесь есть захват под ключ. Насчет проверки смазки именно под пыльником, наверное, не буду я ничего трогать, разбирать его, смотреть на какое там наличие этой смазки. Выглядит все добротно. И интересно, сколько эта стойка проходит без каких-либо вмешательств, добавления смазки, убирания заводской смазки. Кто-то говорит, что там смазка просто транспортировочная, а кто-то ставит, не парится и ездит. Так что не будем ничего с этими стойками делать. Как они есть в заводском исполнении, так их будем ставить на автомобиль. Добрались мы до места ремонта. Вот она, наша стойка стабилизатора. На поддомкраченном автомобиле люфта никакого нету. Ну, когда машина стоит на своем, можно сказать, колесе, за это место дергаешь, здесь образуется люфт и стук. Сейчас будем откручивать эти гайки, снимать эту стойку и смотреть, в каком же она состоянии. Самая главная проблема — это закисание этих гаек. То есть может проворачиваться полностью вот этот шток вместе с гайкой. Видим, что здесь есть место под шестигранник. Ну, как вижу, что здесь и слизано все. Ну, должно все открутиться. Вообще идет под эту гайку. Гайка идет на 18. Ну, так как, блин, на 18 у меня только есть головка. По делу такой накидной ключ на 19. И ставил шестиугольник, шестигранник, то есть в это вот отверстие в болту, чтобы сам шток не проворачивался, потому что по-другому тяжело открутить. Сейчас будем пробовать.
Таким вот способом потихонечку откручиваем. Верхнюю гайку ослабили. Сейчас возьмемся за нижнюю. Кое-как, ребят, накинул, потому что для удобства снимите или отодвиньте вот этот защитный пыльник. Потому что с той стороны никак трудно установить этот шестигранник. И потихонечку откручиваем стойку стабилизатора. Сейчас, наверное, что мне следует сделать? Следует, наверное, установить домкрат под рычаг и маленько приподнять всю ступицу, чтобы не было давления на саму стойку. Так, стойку мы с правой стороны извлекли. Она маленько наперекос. Берем любой такой вот упор, опираемся на вал и маленько играем с самим стабилизатором. И спокойно вытаскиваем стойку стабилизатора. Стойка у меня в руке. Давайте посмотрим, что у нас за стойка. Родная она или уже мененная. Ну вот, слышно. Люфт имеется. Стойка у нас 19 года. 050419. Какой фирмы? Не знаю. Вот ходила, можно сказать, 5 лет. Сегодня у нас 27 февраля 2025 года. А вот и дефект. Порванный пыльник. А тут люфта нету. А в нижней части люфт присутствует. Кто догадался, чья фирма, напишите в комментариях. Ну, берем новенькую стойку и идем устанавливать на место. Устанавливаем ее сначала верхнюю часть, потом с помощью рычага отгинаем сам стабилизатор и устанавливаем нижнюю часть. О, будьте аккуратны, не так уж это все просто. Наживуриваем гайки. Один минус новых стоек выявил. То, что не нравится, что здесь нету у нас отверстия под шестигранник. То есть уже неудобно будет притягивать саму стойку стабилизатора. И соответственно, когда нужна будет замена этой стойки, надо будет подлазить именно вот под пыльник. Здесь есть место под ключ. Вот это я не учел при покупке. Так что удобнее будет, если здесь будет в самой шпильке место под шестигранник, как на старой стойке. По мне так это удобнее. Откручивать, снимать и затягивать. А на той стойке, на новой стойке, вот здесь идет под ключ. Снизу-то еще мы подцепим, а сверху именно там место неудобное. Здесь будет неудобно подлить ключом, потому что здесь вот на самой стойке кронштейн. И ключом не совсем удобно и не видно. Ну, попробуем притянуть, посмотрим. Для
затяжки болтов и гаек потребуется 2 ключа на 17. Один ключ на 17 устанавливаем возле пыльника, есть грани, а другим ключом на 17 затягиваем саму гайку. Что снизу, что сверху. Сам ключ теперь попробую вытащить. Вот это, я думаю, минус данной стойки. В следующий раз буду присматриваться получше. С правой стороны стойка установлена. Гайки затянуты. Сейчас ставим колесо на место. Снимаем машину с домкрата и перебираемся на левую сторону. Что остается еще сделать? Правильно, снимаем стойку стабилизатора так же, как и с правой стороны. И смотрим ее состояние. Здесь повторюсь, что тихо, никаких шумов, стуков нету. Стуки были только с правой стороны. Но буду менять все равно парой. С левой стороны маленько ситуация получше. Поживее, никаких люфтов нету. Более-менее живая стоечка с левой стороны. С правой стороны стойка больше пострадала. Устанавливаем новую на место. Все собирается идентично, как и с правой стороны. Ничего сложного, ребят, здесь нету. Также берем 2 ключа на 17. Один ключ фиксируем шток вот в этом месте возле пыльника. А другим ключом на 17 закручиваем гайку. Все, и собираем автомобиль. Ставим на колеса и катаемся дальше. Стойка на своем законном месте. С левой стороны собрал ее намного быстрее. Не знаю почему. Снимать не стал. Как бы снимать одно и то же. Что с правой, что с левой стороны. Разбирается, снимается, ставится. Все одинаково. Зафиксируем пробег 188 887 километров на время замены стоек стабилизаторов. На этом видео подходит к концу. Поменял без каких-либо проблем. Думал, намного будет сложнее. Закисшие гайки, болгарка и все в этом плане. Кому видео понравилось, оцените его лайком. А на этом всем пока-пока. Передвигаюсь по тем местам, где происходили посторонние стуки. Сейчас проезжаю. Ничего нигде не гремит. Все прекрасно. Тишина. Аж приятно ездить.